Добрый день! Сегодня у нас гадание для женщин, для дам. Стучит, гремит. Давно уже не делали, на пороге стоит. Выбирайте свой вариант. Дама жезлов, огненная стихия, Овен, Лев, Стрелец. Дама кубков, Рыба, Рак, Скорпион. Дама мечей, Весы, Близнецы, Водолей. И дама пентаклей, земная стихия, Телец, Дева, Козерог. Вот. Так что выбирайте свой. Можете по стихиям, а можете выбрать та, которая вам понравится. Главное выбрать вариант. Ну и так, давайте начнем. Первая дама у нас, дама жезлов, Овен, Лев, Стрелец. Итак, стучит. Ну, какие-то неясность, может быть заблуждение, может быть самообман, но может быть и обман. Может кто-то вас вводит в заблуждение, в иллюзии какие-то. Гремит. Ну, какой-то путь, какое-то известие, какие-то дороги. Это могут быть и как вести, известия, вот, и как дороги. Открытые дороги, то есть, если вы наметились там куда-то ехать, что-то делать, все пути, пожалуйста, открыты. Но перепроверьте информацию. На пороге стоит обновление. Карта обновления, медленное изменение ситуации. Старший аркан 20, кармический. Ситуация меняется, но медленно. То есть в любом случае обновление, и оно благоприятно для вас. Дверь откроет. Вестник известия по жезлов. Может быть, это могут быть и люди. То есть дверь откроет, может быть там забота или поездка о детях, там это тоже может быть. Дверь закроет. Перемена места жительства, опять же путешествие. И если, опять же, вы наметили что-то менять, ехать куда-то, перепроверьте информацию. Это раз. И здесь еще может закончиться одна история, начаться другая. Тем более две карты говорят о том, что некая страница вашей жизни дочитывается. Уже все. Еще не перевернулась, но все дела покроет. Так, стучит, гремит. На пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Перемена. Перемена или, может быть, встреча. Все жезловые карты падают, почти все ваши и старшие арканы. Сердце успокоит. Ну, вооруженное перемирие. И все перекроет. Ожидание. И опять же, ваша карта жезловая. Ну, то есть, я так понимаю, что в ближайший месяц у вас наметятся перемены. Вот. И больше идет ваша масть огня, а не движение. Движение. Хотя это тройка жезлов, как бы карта такая остановки, но это еще и исполнение желаний и коммерческого характера. Так, следующая у нас королева кубков. По знаку водная стихия, рыба, рак, скорпион. Стучит. Известие, стрелы любви, гремит. Ну, какой-то император, может быть, ваш руководитель, немножко жестковат, может быть, какая-то работа, предприимчивость, и известие даст вам император, ваш руководитель, но какие они будут не слишком эмоциональны. На пороге стоит, ну, на пороге стоит некая жертва, измененное состояние сознания, я бы так сказала. И на ситуацию лучше, конечно, посмотреть под другим углом. Либо вам придется чем-то жертвовать. Вот, скорее всего, вам придется чем-то жертвовать. Дверь стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет. Дверь, приятное известие, какое-то начало новой ситуации. Но опять же, это карта ваша. Вот,
ну, в вашей стихии, но эти известия будут приятные. Может быть, встреча романтического характера, может быть, письмо, может, смс, разговор. Опять же, для вас будет эмоционально приятным. Дверь закроет. Исполнение желаний, туз пентаклей. Вообще, когда эта карта выпадает, я обычно прекращаю гадание, но тут у нас такая позиция, что то, что вы хотите, чтобы материальное ваше исполнилось, оно исполнится. Вот. Но опять же, почему-то оно зависнет. Вот. Где-то будет как зависшая ситуация. Сердце успокоит. Сердце успокоит. Но длительность самой ситуации, переливание с пустого в порожнее, в принципе, то, что нужно пустить на самотек, все перекроет. Карта справедливости, баланс будет достигнут. Если вы хотели устроиться на работу вы устроитесь. Но, возможно, не так быстро, как вам бы хотелось или вам пообещают. Следующая у нас карта Королева мечей, Весы-близнецы, Водолей. Ну вот, либо такая снежная королева, видите, нарисованная такая. Стучит. Выбор, карта выбора. Но это еще и карта любовного треугольника. Может быть. Может, где отношения партнерские, которым вам придется выбирать. Гремит. Верховный жрец. Система. Система гремит. Система ценностей, правила, традиции, которые... Ну, система ценностей, правила, традиции, которые покровительствуют вам. Это еще и защита высших сил. На пороге стоит десятка мечей. Ну, какие-то трагические события могут. Это может быть и болезнь, и разрыв отношений, и неприятности, и удар в спину, предательство. Тоже такое может быть. Вот поэтому, может быть, и покровительствуют вам высшие силы. Они могут наперед знать, что какая-то у вас такая ситуация может сложиться. Поэтому дверь откроет застой. Некий застой. Вот. Дверь закроет застой. Ну, может быть, старшая женщина. Либо совет даст, либо помощь какую-то окажет вам. Женщина старше, чем вы. Скорее всего, вот так вот. Может быть, старшая родственница. Может, скажет, так, все, не надо печалиться, нечего сидеть на месте, давай двигаться, давай. Все дела покроет. Король мечей, ваша масть. Может быть, это еще может быть человек, который носит погоны. Либо юридические, либо военные, либо еще что-то такое. Может, вам придется обратиться там куда-то. И здесь будет оказана помощь, сердце успокоит. Поражение. Уйдете с поражением. Все перекроет. Прошлая карта, все вернется на круги своя, как в прошлый раз, как в прошлом. Очень много мечевых карт. Вот, поэтому подумайте, сделайте правильный выбор. Если партнерские отношения уже не приносят радости, не приносят счастья, а только слезы, переживания, может, действительно их нужно от них отказаться. Тем более высшие силы вам тут будут покровительствовать. Так, и следующая у нас дама. Дама Пентаклей, земная стихия. Дева, Телец, Козерог. Телец, Дева, Козерог. Вот. Либо такая предприимчивая, довольно-таки обеспеченная, экономная женщина. Может быть, не совсем обеспеченная, но экономная. Знает, как распоряжаться хозяйством. Стучит. Перемены резкого характера. Старая жизнь закончится, какая-то будет новая ситуация. Может быть, для вас немножко болезненная. Гремит. Ну, поиск решения. Придется что-то обдумывать, искать какой-то выход из ситуации, складывать. Может быть, долго придется обдумывать. И это еще карта одиночества. На пороге стоит. Ну, веселье, гуляночка какая-то, встреча с подругами. Дверь откроет. Король Пентаклей, вашей стихии.
Вот, может быть, ваш партнер, может быть, человек такого же знака зодиака, Дева, Телец, Козерог. Вот, прижимистый, экономный, обеспеченный. Дверь закроет. Но это карта магических действий. Вот. И это карта еще и возможностей. Различных возможностей. Для того, чтобы их реализовать, нужно в себе сочетать все 4 стихии. То есть, ну, желательно, чтобы тут был баланс. Вот. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Все дела, договоренности, баланс будет достигнут, договоренности какие-то. Вот. Сердце успокоит. Ну, будете сопротивляться, добьетесь того, чего, может быть, вы хотите, и это вас успокоит. Но это еще может быть карта некого сопротивления, добиться своего и успокоиться. Ну, каким бы оно ни было. Знаете, вот все, свое добилась, то, что хотела там долго. Фух, выдохнула. И все перекроет. У нас карта движения, карта баланса, карта пути. В принципе, карта, ну, хорошая. Вот. Ну, вот такие у меня получились расклады. Ну, примерно на месяц. Для 4 дам, 4 королев. Вот немножечко по пунктикам мы так сделали. Вот такие вот дела.